Короче говоря, хочу на море. Это было 26 июня утром. Спать совсем не хочется. Вот все думаю, как мне на море попасть? Вон Лизка и Настя уже давно плавают и загорают. Вот у меня в инстаграме хвастается. Хотя, чем я хуже их? Сейчас загуглим. Точно, хорошая идея. Так, что там у нас? Что попросить купить билеты у родителей? Так они сами-то мне и не разрешают. Говорят, что я маленькая. Какой бред? Думаете, что пишете? О, хороший способ. И хлопни 3 раза, топни ногой, выпей половину стакана воды и окажешься в крутом отеле с бассейном. А рядом и море будет. Я на такие глупости не ведусь. Хотя... Ну ладно, море же все-таки ждет меня. Попробую. Что там? Хлопни 5 раз. Было уже 3. Ну ладно. 1, 2, 3, 4, 5. Ну хлопнула. И что дальше? Топни ногой 1 раз. Ну и топнула. Ну и выпей воду. Ну все, выпила. Пойду ждать. Прошло 3 часа. Ну я же говорила, вранье. Ладно, лягу спать. Завтра посмотрю еще идеи. Доброе утро. Стоп, где это я? Это не моя кровать. И не моя комната. Пойду проверю. Что? Море? Бассейн? Неужели это и правда сбылось? Класс. Все-таки мне не верится, что я на море. Как это могло быть? Это правда море. Вау. Ура! Стоп! Где мои родители? Короче говоря, хочу на море.